Прочитаешь стишок? Ну не лезь сюда носом-то, зай. Читаешь стишок? Ну не лезь сюда носом-то, зай. Ну не видно ничего будет на экране, вот и все. Ну и безобразие. И безобразие, и безобразие. И вот и безобразие, и безобразие, да, и ужас. Угу. Не надо, Ань, ты все, весь объектив сейчас за это сам запшикаешь сейчас своими всеми этими слюнями. Читай стихотворение. Я рубашку сшила. Вообще, вот категорически не хочешь, да? Ну ладно, тогда мы заканчиваем сеанс. Ну, я понял, да, это мы уже как бы поскольку видели, то... Ну, Ань, ну все.